Добро. Здравствуйте. Привет вам. Как здоровье? А здоровье мое не, не очень. То а, лапы ломит то хвост отваливается. А на днях я линять начал. Старая шерсть с меня сыплется, зато новая растет чистая, шелковистая. А вы выглядите на все 25 строгого режима, да? А, -а, а. Это хорошо. Ну, наверное, кому как. Кто на что учился, как говорится. Mm. А вы как? А мы тоже. Нормально. Вы тоже нормально, да? Я вроде как не говорил ничего да. про нормально. Ну, в принципе, согласен. Согласен. Учились. Да. А вы Директор учились. Вы откуда? У меня, а, у меня написано Узбекистан. Да, я Узбекистан, да. А я из города Бел... белгород а, а Белгород, да. Да, да. А? Бел... Белгородская народная республика. Вообще-то И... Вообще мы из, из Красноярска я. Ага. А в Узбекистан приехал. А вы русский приехали в Узбекистан, да? Да. Или но... вы узбек приехали в Узбекистан? Не. Русский. Уже как, 30 лет уже? Да, а, русский, уже 30 да? лет русский. Не, ну, бывает, да, да. Я тоже 52 года не знаю, как э, идентифицировать Белгородскую народную республику, вот с каким народом. Вроде же не скажешь, что существует какой-то народ белгородщины, как вот народ Донбасса. А -а -а. Нелогично же, правда? Правильно, правильно. Но не будем же мы пример брать с дракона. Ну, да. Сразу да, называем Брэм Курбелия. Да, народ брям да. курбели. Ну что вот это мелочица. Да. Согласны? Не надо мелочиться, правильно. Совершенно верно. Не будем. Ну. Ну как у вас там погода? Как. Плюс Всего 27 там. растут э, финики, арбузы, дыни. У, у нас здесь тоже жар, жарковато. Ну плюс 27. Ну, вы же знаете, Белгород. Это же крайний юг. Ну да. А хотелось бы на север а куда-нибудь, в Кушку. А-а-а. Братан? Бывает. Это брат мой. Ну, никто не совершенен. А, никто не совершенен. Совершен, привет. Как делишки? Как ребятишки? Э -э, войну У воюем, да. войну. Ниже, нормально люди общаются. Я говорю, есть же ведь нормальные люди, как общаются. <таспоркальзи> да, ну конечно, Я, и звание у меня хорошее. Я вот при дворе Владимира Владимировича а. имею э, э, цивильное звание э, штандартенфюрер. А. Штирлиц. Хорошо. А, Шти... а, как, а как вас величать? Степан Андреевич. Степан а Андреевич, ну, Это же Степан, это же в фильме уже и было Я не знаю. Как этот говорит, это в фильме. Как тебя зовут? Степан. Степан Андреевич. У меня отчество есть, а -а -а. да. А -а -а. Ну, я знаю, что отчество у всех есть. Ну, не у всех. Вот, например, в британских семьях там а как я... бы двойные имена. А я... А. а я Валерий Валерьевич. Валерий. Ну, то есть у вас очень креативные родители были, в принципе, изобретательные, я бы сказал. Валерий Валерьевич, а фамилия, нара, Валерьев. Нет, Буданов. А Буданов Кирилл. Неправильно. Буданов Буданова Фа зовут Фа Кирилл. Буданов. Я знаю. Ну, я-то знаю. Буданова Кирилл зовут. Это тоже мой брат? Родной. Меня Тут... Роман зовут. Его Ранов да. Роман Валерьевич. Все это вы мне сейчас лапшу на ушу вешаете. Я знаю. Буданова зовут Кирилл, и он один. Его зовут Буданов Валера Валерьевич. Зачем вы меня имя Валера? Не бывает. Наш, наш отец был Валера. Валера, понял. А Буданова да. отец Его был Валера. как? В честь, в, честь, в честь отца меня назвали Валерой. А вы От... тоже генералом будете? Не знаю, может быть, если как... А вы, генералом, покажет. а вы бы генералом какой армии хотели быть? Я? Ну, я Свой бы... Бог х... послал. Да. А, то я то есть... бы хотел бы быть простым солдатом. Ну, какой армии? Ладно, пускай будет солдатом. Какой армии? Армии какой страны? В России? Российская армия. Понимаю. Ну, когда в Узбекистан придет российская армия, так и будет. Станете солдатом российской ну, да, армии. Правильно. Ну, а как иначе? И что вы думаете, что она придет сюда? Она оттуда и не уходила. Ну, и не приходила. Ну, как же ж не приходила? Вы фильм «Белое солнце пустыни» видели? Буданова. Да, Сухова помните? У, Будановых, у Буданова имя Кирилл, а у Валерия фамилия Заложный. Вы все перепутали. Заложный? Ну, Валерий это Заложный, а Буданов это Кирилл. Ну, вы про что, про кого я точно то не понимаю, но у нас... Э, меня зовут Ра... Куда же ты? Ра, ра. пропал-то куда-то. Я не пропал, я здесь. Да, а я же говорю, неправильно. Он говорит, Валерий меня зовут, Буданов. Так я и говорю, это неправильно, это он ошибается, это его папа обманул. На самом деле, у Буданова имя Кирилл, а у Валерия фамилия Залужный. Это че, тебе <laughs> не мелочь по карманам тырить. Ну ладно, ладно, ребята, отдыхайте дальше. Вы в бане сидите, да? Нет, дома сидим. Дома сидите. А что у вас так э, дымно? Пожар? Не дымно, это что-то камера так мутно показывает. Это у вас просто камера э, с э, неправильным видом. Надо было брать камеру с видом на море, а вам дали камеру с видом на внутренний а вот, дворик. С той стороны, на май, а вам вот дали на... камеру с видом на внутренний дворик. И чудную решетчатую карету, спереди ладно? Нормально. Давайте, да, давайте, не пацаны. Нормально, да, да, пацаны. Ну, честно, я не могу над вами уже издеваться. Это некрасиво. Это некрасиво.